еще раз отель Националь. Ну вот первая линия набережной Адриатического моря. Протяженность набережной в городе Римни составляет 14 километров. Приезжайте в Римини на отдых. Вот сами пляжи города Римини. Конечно, вчера и позавчера были сильные ливни. Затопило пляжи, не только пляжи. Затопило город Римини, Болонью. Вот. Ну ничего, дело времени. Сегодня вот 18 мая 2023 года. Как мы видим, весь пляж затоплен из-за ливневых дождей. Ну вот оно море, Адриатическое море, Италия. Еще раз город Римини. Набережная Адриатического моря. Вот такое оно Адриатическое море. Вот. Хотелось бы покупаться, но погода не позволяет. Пасмурно. Температура составляет около 17 градусов тепла. Такие красивые волны. И мягкие. Супер. Воздух чистый, классный. Вот такие зонтики стоят. Да, все красиво, ровненько, цивильно и со вкусом. Вдоль набережной очень много кафе, заведений на любой вкус и цвет. Вот прикольная кафешка Римини Порто. Ну вот мы подошли к колесу обозрения. Вот. Красиво, можно покататься. Вот характеристики колеса обозрения. Построен в 2009 году. Работает колесо обозрения до 24:00. Стоимость за одного человека составляет 10 евро. Вот так тут сделано красиво. Ну молодцы итальянцы. Приедем, покатаемся. Ну вот еще раз колесо обозрения. Приезжайте. Вот здесь такой красивый фонтан. Вот так ступеньки идут с подсветкой.